Hi people! Давно. Всем здравствуйте, господа и дамочки. Давно не снимал я разбор Паджеро, ремонт, даже номер кардана, оригинал, все дела. В общем, появился стучок, там будет видео странный. Ну вот, как я понял, что скорее всего крестовина. Вот это вот. Потому что ты ее шатаешь. Она что-то как-то стучит. Здесь вот шатаешь, не так стучит. Тут вообще не стучит. Но звук идет отсюда. В общем, будем снимать кардан и менять крестовину. Как-то так. Еще вот эту подушечку надо будет. Тут немножко масла ссыться. А так, вот эту подушечку еще охота поменять. Двигателя. Тоже куплено. Так что такой вот план действий. Ну, приступим за кардан. Вот у меня дополнительный фильтр, попытаюсь снять. Здесь вот. Так. Хорошо. Короче, вот там вот вставлен. И не меняя на ТНВД уже какой год. Так что вот так вот, господа. Что за какую-то запчасть рассыпалась. Нашел. Где сцепление с резинки. Резинку порвало. Прям интересно. Предстоит работа. Еще тут шланг рвался и масло капает. Это потом будем устранять. Ну ладно, что, приступаем. Надеюсь, поможет замена крестовины убрать этот шум. Так, будет слышно, будет слышно. Кардан помечаю, чтобы потом не ошибиться, не перепутать справа налево, лево направо. Что как снял, так и поставил. Ой, болтики тут, наверное, что-то типа 10, 12. Ну, как обычно. Иномарка. Откручиваю. И здесь со шлицового вытаскиваю. Ну и все, и потом мы разбираем. Я-то даже, наверное, не буду снимать, как откручивать гайки. Скорее всего, придется поднять колесо, чтобы вращать. Тогда вращается. А так не вращается. Ну, либо машину катать вперед-назад, чтобы провернуть болтики. Вот так вот. Куплена вот такая вот тавотница. Типа Japan. Вот номер. Так вот она выглядит, даже с тавотницей. Надеюсь, подойдет.
стоит 1040 рублей. Надеюсь, обойдемся ремонтом за 1040 рублей. Ну да, мы оказались абсолютно правы. Это ж Япония. Гайки не меняли. 14 и 12. Болт на 12. Гаечка на 14. 14! Вот так вот. А ты что-то аж заедает трою немножко. Ну что, разбираем, господа. Вот, чтоб сейчас покажу. Вот буду крутить колесо, а сам будет крутиться кардан. Ё-моё. Вот. И все. И удобно откручиваю. Как-то так. Ну все, друзья. Самца мы открутили. Осталось только выдернуть. Неудобно немножко. За вот это вот. Что это такое у нас? Стабилизатор. Мешает. Ну, это не то, что мешает. Ну, так вот, неудобненько, я бы сказал. Ну, все, и вон самец почти полез. Сейчас мы его вытащим и будем менять. Минус в этом проекте только масло протекло с раздатки. Это, конечно, печально. Но что делать? Ну да, вот здесь крестовины во всю сторону ходят. И нормально. А здесь вот так вот находит. А вот так вот закусывает. А так вообще не гнется в эту сторону. Сюда вот ходит. А то это не ходит. 3 кольца снял. Осталось еще одно. 2 шевелились, а 2 закисли капец. Сейчас я их налил сюда. Такую типа ВДшки. Отмачиваю. Простукиваю. Если ржавчина отходит, то с помощью такого инструмента снимаю. Не подходит. Так что ждем. Вот здесь вот как бы вода была, но еще смазка была. А вот тут проблема. Вот она. Смазки нету, все заржавело. Скорее всего, вот это и стучало. Вот так вот. Выколачивается с помощью вот такого вот инструмента килограммового. И использовался вот такой вот шкорень волговский вроде бы. Ну, любую выкладку надо. Все, теперь в обратном порядке будем собирать. Такое вот дело. Ну вот оно. Здесь вот уже выработка заржавела все. Ну и с этой стороны также выработка видна от подшипников. Ну все, потихоньку запихиваем, вставляем. Опа. В общем, по черточкам все. Собираем. Сейчас обратно забиваем. Все, садим на кольца стопорные. И ставим, заливаем масло и проверяем,
наверное, не будет стучать. Вот, тавотницу выкрутил, что когда буду забивать. Можно ключик подставить. Я тавотницу выкрутил, заколочу, потом уже обратно верну. Ну вот так вот. И не прошло полдня, собрали.